Хроника тюркско-татарских государств. Рассвет, упадок, возрождение. В книге рассматриваются причины появления, расцвета и гибели тюрко-татарских государств. Сделана попытка выявления основных фаз исторических процессов на евразийском пространстве. Дан краткий обзор многочисленных тюркских государств с древнейших времен до сегодняшнего дня. Выпуск 34. Конец евразийских империй. Кризис татарской цивилизации. Часть первая. В тюркском мире в XIII-XIX веках шло обмельчание некогда могучих империй. Племенные, территориальные, клановые интересы превалировали над тюркской глобализацией. Местные интересы привносили свои законы, нормы, обычаи. Складывались регионы с доминированием кыпчаков и агузов. Исламская культура вытесняла кочевые традиции. В самом исламе конкурировали сунниты и шииты. Османская культура конкурировала с персидской, а на месте бывшей Золотой Орды набирала мощь Московия, а затем и Российская империя. Она, заимствуя европейские достижения, прибирала к рукам территории чингизидов. К началу XX века завершилась эпоха грандиозных евразийских империй. Османская империя в противостоянии с европейскими державами стала реформироваться и, в конце концов, трансформировалась в национальную республику. Азиатские государства оказались в орбите Российской империи. Другие государства превратились в колонии Великобритании, но и те в начале XX века приобретали свободу. Для формирования культуры татар Золотая Орда сыграла ключевую роль. Остановимся на одном аспекте, важном для понимания процессов этногенеза. Предшествующие периоды истории татар можно трактовать с определенными оговорками кочевым народам, кочевым периодом. Оговорки касаются металлургии, которая не только была ключевой для могущества тюркских народов, но и была привязана к местам добычи руды. Затем металл мог обрабатываться где угодно, но добывался он в конкретном месте. Металлургия определяла мощь всех тюркских образований. Земледелие также присутствовало в татарском сообществе, например, среди ангутов. Золотая Орда, с одной стороны, вершина кочевой культуры, с другой – земледелие, торговля занимали все возрастающую долю в экономике. Причем экспорт зерна стал приоритетной статьей. Градостроительство в Золотой Орде приобрело грандиозные масштабы, а торговля не только с Азией, но и с Европой стала важнейшим источником процветания экономики. Несмотря на значительные различия в экономической и политической структуре Золотой Орды по сравнению с более ранними тюрко-татарскими государствами, номадическая культура и ментальность были доминирующими. В определенной степени сохранению кочевых традиций способствовало и громадное пространство, управлять которым в условиях различных ландшафтных и климатических зон с многообразием культур, хозяйств, традиций сотен народов, населявших страну, европейскими методами было в принципе невозможно. Золотая Орда распалась не из-за конкуренции с римской моделью империи. Она не сумела реформироваться по внутренним причинам. Распад Золотой Орды говорит о кризисе татарской цивилизации, в которой наследственное право вступило в противоречие с задачами развития государства в меняющихся экономических условиях. Старые порядки подтачивались по мере расширения оседлой части населения и увеличения числа претендентов из золотого рода чингизидов на ханский престол. Часть вторая. Роль степных улусов, прежде всего Ногайской Орды, кочевых узбеков, а затем и казахов, всегда была значительной в Золотой Орде, но кочевая цивилизация неумолимо уходила в прошлое. Не только шариат занял место нравственного кодекса Чингисхана, но и доблесть степных воинов оказалась во многом забытой. Все это имело далеко идущие последствия, поскольку на политической арене столкнулись интересы талантливых полководцев и политических лидеров с наследственным правом чингизидов. Среди наиболее ярких личностей мы видим Ногая, Мамая, Эдыгея, практически расставлявших по своему усмотрению ханов, но не имевших права на престол. Ногай.
Нагай хитростью посадил ха на тахту и отдал за него свою дочь. Он вел иностранные дела, поддерживая отношения с мамлюками Египта и Византии. Он даже женился на дочери Мануэля VIII, палеолога. Дочь Нагая была мусульманкой, ее притесняли и муж, и окружение. Разгневанный Нагай послал гонца и сообщил: «Людям известно, сколько я понес трудов и тягот. Самого себя я сделал причастным к вероломству и коварству, чтобы хитростью освободить для тебя трон Саин-хана». По этой причине с обеих сторон запылало пламя смуты и вражды. Хан с трудом справился с Нагаем. Мамай. Еще более заметной фигурой был Мамай, который в русских летописях появляется в связи с заговором против Тимур-Хаджи в 1361 году, хотя много раньше Ибн Халдун называет его одним из старших эмиров Бердибека. Мамай был талантливым полководцем и опытным политическим интриганом. Его возвышению способствовала женитьба на дочери хана Бердибека, и он таким образом стал ханским зятем, Гургеном, и вместе с тем получил большие права, кроме одного – права на трон. Он жаждал трона настолько, что даже начал чеканить монету с титулом «Мамай – царь правосудный». И так же, как Нагай или Эдыгей, правил через своих ставленников, чингизидов. Затем он принял поход на Москву. В случае успеха Золотая Орда фактически оказывалась бы разделенной. Его союзниками выступили рязанский князь Олег, литовский князь Ягайло, генуэзцы Крыма, предоставившие в его распоряжение хорошо обученную пехоту. Однако на Куликовом поле он был разгромлен, что положило конец его деятельности и содействовало возвышению Тохтамыша. Об Эдыгее говорили, что султаны при нем носили только имя, но не имели никакого значения. Все три выдающиеся личности были представителями Великой Степи. Именно там сохранялась доблесть воинов и политических мужей. Государственная система не могла выработать механизма естественной инкорпорации амбициозных лидеров в структуру верховной власти, а потому раздиралась противоречием между династическим принципом, выдвигавшим слабых чингизидов, и реальной властью эмиров и беков. Нужны были политические реформы. Их требовала торговля и финансовая система, развитая культура. Золотая Орда вплотную подошла к этапу политических преобразований, но качественной метаморфозы не произошло. Часть 3. Законы Чингисхана, Великая Яса или Великая Язу, во многом определили успехи Монгольской империи, но со временем в разных частях Евразии они подвергались корректировке в соответствии с особенностями страны. Это коснулось не только Китая, Ирана или Центральной Азии, но и Золотой Орды. Среди заметных реформ можно назвать объявление узбек-ханом ислама государственной религией вместо традиционного равенства всех религий. Сама государственность улуса Джучи чем дальше, тем больше отходила от характера степных империй. Развивались города, торговля по рекам, в культуру проникали новые идеи исламского мира. Все это делало оседлую цивилизацию доминирующей. Волга и другие реки начали играть не меньшую роль, чем караванные пути азиатской части или Крыма. Причем значительная доля пшеницы в экспорте неуклонно усиливали роль земледельческой культуры. Урбанизация вела к росту ремесленников, торговцев. Вместе с этим менялись ценности и нормы поведения. Основными историческими конкурентами Орды выступили не столько русские, сколько европейцы, которые начали переходить к капиталистическим отношениям, причем благодаря торговле с Золотой Ордой. Фернан Бродель пишет: главное богатство Генуи заключалось в колониях, основанных ею далеко от Константинополя, на границах Византийской империи, в Кафе, Тане, Солдае и Трапезунде. Это были торговые фактории. Речь идет о городах Черноморского побережья, через которые вывозились многие товары с территории Золотой Орды. Но главным экспортным товаром было зерно, прежде всего пшеница, особенно ценная в Европе, где голод в те времена был обычным явлением. С конца XIII века генуэзцы покупали также осетра и другую рыбу. Важной статьей торговли с итальянцами была соль.
В XIV веке через Скафу шла торговля шелком, воском, кожей, мехами, хлопком, мастикой, металлом, полезными ископаемыми и рабами. Города Черноморского побережья представляли собой своеобразные свободные экономические зоны Средневековья. В слове Кутлук Тимура, правителя Крыма, венецианским послам господину Джованни Кверини и господину Франческо Бону, послам хану венецианцам, так называется это послание, от 20 сентября 1358 года записано: «Если ваши корабли будут приходить в Правата, Калитру или Солдаю, то внутри этих 3 городов и портов, какой бы порт им не понадобилось войти, при покупке необходимого вам надлежит платить мне сообразно тому, что вы платили Рамадану. Если их купцы будут производить торговлю, то должны платить 3%. Если они не будут торговать, то не должны ничего платить. Пусть не взимается с них больше ничего. Кто бы ни был, не должен несправедливо наносить им ущерб и притеснение. И если кто-либо захочет их нанести, мы не допустим. Мы должны охранять и защищать иностранцев, чтобы они могли чувствовать себя спокойно и производить свою торговлю». Конец цитаты. Генуя и Венеция – основные посредники в торговле с Европой и стали местом зарождения капитализма. К сожалению, в самой Золотой Орде политическая система не позволила перейти к новым экономическим отношениям. Часть 4. Золотая Орда оказалась под доминирующим влиянием ислама после объявления ее узбек-ханом государственной религией, что стало тормозом для экономики. Шариат не позволял брать банковский процент, необходимый для концентрации капитала, ведения рискованных торговых операций и развития сельского хозяйства, зависящего от капризов погоды. Для Золотой Орды не были присущи те политические и идейные свободы, которые утвердились в Генуе и Венеции. Внутренним политическим распрям Золотой Орды, связанным с престолонаследием, добавилась черная смерть, чума, опустошившая города, через которые и шла основная торговля. Жак Ле Гофф пишет о ситуации в Европе, которая была характерна и для Золотой Орды. Все чаще и чаще великим переломным моментом в европейской истории ученые называют эпидемию бубонной чумы, разразившуюся в 1347-1348 годах. После этого бедствия история начинает делиться на время до чумы и после, на время процветания и время кризиса, время уверенности и время сомнений. Таким образом, эпидемия чумы является временем большей протяженности. Игнорируя Ренессанс, чума влияет на демографическую, биологическую и психологическую историю Запада вплоть до 1720 года, когда в Марселе была зафиксирована последняя ее вспышка. Конец цитаты. Можно назвать и другие причины распада Золотой Орды, но для нас важно отметить, что дальнейшее существование татарских ханств не сопровождалось модернизацией экономики. Наступил инерционный период. Часть 5. Ивану III приписывают честь отделения от Орды, что не соответствует действительности. Он выступил против хана Большой Орды Ахмата как самозванца, но вовсе не воевал с Золотой Ордой и не расшатывал ее устои. Ключевский, не питавший симпатии к татарам, писал: «Иван начал выступать более торжественной поступью и во внешних сношениях, особенно с тех пор, как само собою, без бою, при татарском же содействии свалилась с плеч ордынская ига». Москва не только не воевала с Ордой, напротив, она была очарована идеей государственности чингизидов. В отличие от примитивных представлений, господствовавших в удельной Руси, ордынская государственная идея была грандиозной и притягательной. Николай Трубецкой писал о русских княжествах как провинциях большого государства. «Достоверно известно, — писал он, — что Россия была втянута в общую финансовую систему монгольского государства, и тот факт, что целый ряд русских слов, относящихся к финансовому хозяйству и продолжающих жить в русском языке даже и поныне, являются словами, заимствованными из монгольского или татарского. Например, казна, казначей, деньга, алтын, таможня,
и так далее. Это свидетельствует о том, что монгольская финансовая система в России не только была воспринята и утвердилась, но и пережила татарское иго. Конец цитаты. Благодаря дружбе с Узбек-ханом Иван Калита получил особые права, а его наследники вместе с великим княжением закрепили право собирать дань с русских князей. Москва расцветала на глазах, поскольку все финансовые потоки были централизованы, а вместо татарской дани Москва от имени всех князей платила выход. Сколько оставалось в самой Москве, один бог знает. При больших деньгах волей-неволей задумаешься о державности. Хотя формально Россия появляется после присоединения татарских ханств, тем не менее идеология зарождается в Москве как неотъемлемой части Золотой Орды. Впоследствии сам факт тесной связи природы России с татарскими ханствами закрепился в титулатуре царей, а в гербе России появились три короны, символизирующие покоренные Казанское, Астраханское и Сибирское ханство. Часть 6. Тюркский каганат, как союз различных племен, был основан в 551 году. Это и есть нулевая точка системы координат. Мы можем рассматривать предыдущую историю элементов, вошедших в это государство, но они уже осуществляют иные функции. Как явление, тюркский каганат начинается только с VI века. Раньше была другая история кочевых империй. Конечно, тюрки заимствовали из предыдущих империй язык, элементы культуры, сходные способы ведения хозяйства, военный строй и административное управление. Но тюркский каганат – это качественно новая государственная система, переформатировавшая прежние элементы в рамках новой матрицы. Распад тюркского каганата и образование Волжско-Камской Булгарии можно считать точкой бифуркации. Этнические элементы, вошедшие в новое государство, остались в основном прежними. Они перегруппировались и выстроили новую административную структуру. Нетрудно проследить преемственность нового государства с тюркским каганатом, но это другая история собственной системы пространственно-временных координат. Особенность Волжско-Камской Булгарии привносят реки Кама, Волга, Вятка как важнейшие торговые пути. Здесь кочевая культура соединяется с оседлой, что становится предпосылкой для определения характера будущей Золотой Орды, соединявшей степь с реками, как транспортными путями. Нулевой точкой отсчета можно считать и 922 год, когда ислам стал официальной религией Волжско-Камской Булгарии. Она перестала платить дань хазарскому каганату, а главное, молодое государство получило международное признание, что было зафиксировано самим фактом приезда посольства Ибн Фатлана. Фазовое хронопространство Волжско-Камской Булгарии заканчивается в 1236 году, когда оно оказывается включенным в улус Джучи. Булгарское государство оказало сильнейшее влияние на формирование не только татар, но и всего Поволжья. Но булгарские корни выполняют функцию не столько реальной истории, сколько мифа. Принятие ислама, первые сахабы, путешествия Ибн Фатлана воспринимается как легендарные. Даже когда мы обращаемся к образу великого Болгара, мы перед глазами имеем город, построенный Батуханом, как первую ставку Золотой Орды. Именно Золотая Орда, как мощное государство, замечательной системой коммуникации, передвижением громадных людских ресурсов на тысячи километров, обширной торговли, привела к серьезным мутациям в этническом плане. Произошло громадное смешение этнических групп. Преемственность с предыдущими государствами, конечно, сохранилась. Очевидно, прямое заимствование многих элементов тюркской культуры не только в военном искусстве или ведении хозяйства, но и языке, культуре, но и кардинальное изменение также налицо. На первый взгляд, распад Золотой Орды и образование множества татарских ханств говорит о новой фазе в истории. Однако это не так. Если бы Золотая Орда была действительно разрушена извне другим государством, с другой системой управления и культуры, тогда можно было говорить о новой фазе. Но Московия, которой пытаются приписать честь разрушения Золотой Орды, никогда с ней не воевала.
Поэтому время татарских ханств стало всего лишь инерционным периодом. Это эпилог Золотой Орды. Из внешней политики татарский фактор исчезает вместе с падением Крымского ханства. Но во внутренних делах татары проявляют живейшую активность, особенно во времена смуты. Это связано не только с Касимовским ханством, романовскими татарами, казаками, но также многими дворянами татарского происхождения, среди которых встречаются весьма примечательные политические фигуры, такие как Семен Бекбулатович. Впоследствии татарское влияние в большей степени сказывается через крестьянские восстания, направленные против христианизации. Насколько это было существенно, показывает факт вынужденного принятия Екатериной II указа о веротерпимости. Вместе с капитализмом влияние татар переходит в иную плоскость. В данном случае нам важен не собственно подробный анализ этих переходов, но скорее их непрерывность, которая указывает на то, что татары из истории России не выпадали. Конец выпуска. Продолжение следует. Да вам и